Вы смотрите новости, в студии Иван Лазаренко, и коротко о главных темах этого выпуска. Воздушное судно авиакомпании «Ир Аэро» теперь будет задействовано в тушении лесных пожаров. Упрощена процедура обращения за льготой на проезд до мест отдыха и обратно для пенсионеров, северян и инвалидов. Геологи Алроса ищут месторождение золота на полуострове Таймыр. Энергетики полностью восстановили электроснабжение в Горном Улусе по временной схеме. Там минувшим вечером из-за пожара были оборваны линии электропередачи. Сейчас все потребители запитаны. Введена в работу передвижная электростанция, передает пресс-служба Министерства ЖКХ и энергетики региона. Бригады энергетиков продолжаются восстановительные работы на линии электропередач. Для координации восстановительных работ на место выехал министр ЖКХ и энергетики Якутии Вячеслав Емельянов. Напомним, вчера вечером вследствие технологического нарушения на линии Новая Бердигистях под ограничение попали часть потребителей Горного Улуса. Тем временем движение открыли на участке с 35 до 182 километра автодороги Вилюй для легковых автомобилей. Проезд остается закрытым для автомобилей, перевозящих опасные грузы. Причиной являются пожар в придорожной полосе, задымление и ограниченная видимость. По информации Оперштаба Республики, огонь, действовавший на участке со 129 до 132 километра Вилюйского тракта, локализовали. Из сел Магараса и Бердигистях дополнительно задействовали 5 водовозных машин. Из Намцев, Покровска и Бердигистяха на тушение пожара прибыли 3 пожарно-спасательных автомобиля. Сегодня планируется перебросить на место трактор и производить опашку по кромке. Угрозы населенным пунктам нет. Воздушное судно авиакомпании «Ир Аэро» теперь будет задействовано в тушении лесных пожаров. На нем установлено специальное оборудование. Оно будет вызывать дожди и работать так же, как метеорологический самолет Ан-26 «Циклон». Более подробно в материале нашего корреспондента Дмитрия Тымырова. Сегодня на территории Центральной Якутии ожидается появление больших облаков, таких, которые можно зарядить с помощью установки «Циклон» и вызвать долгожданные дожди. И с этой целью воздушное судно будет пролетать над территорией Вилюйской группы улусов. Сегодня мы работаем на территории Республики Саха-Якутия по Вилюйскому лесничеству и Горному лесничеству. Это у нас направление будет от Якутска 170 километров на северо-запад. Пройдем по пожарам, будем смотреть по критериям. А критерии непростые, поэтому на борту самолета находятся синоптики. Они и будут подсказывать специалистам авиалесоохраны, какие именно облака можно и нужно заряжать под дожди. У нас веера уже заряжены. У нас получается в одной балке 36, это 192 с одной стороны пиропатрона и с другой стороны 192 пиропатрона. 2 веера стоит по обоим бортам. Я, значит, выбираю облачность вместе с экипажем, мы смотрим, то есть все критерии эти, учитывая. Также второй летчик-наблюдатель за пультом управления. По моей команде происходит отстрел пиропатронов. В состав данного пиропатрона входит йодистое серебро, значит, которая по кристаллической решетке очень близко со льдом. И за счет этого происходит процесс льдообразования. То есть получается, вся вода, которая находится в атмосфере, она просто конденсируется и намерзает на кристаллах йодистого серебра. По словам заместителя начальника ФБУ авиалесоохрана, подготовка к полету начинается за несколько часов. Ведь каждый патрон проходит тщательный осмотр, чтобы не было никаких браков. Однако самое сложное – выбрать подходящее облако. Облака не каждые можно засеять именно йодистым серебром, и не каждый даст осадку. Поэтому толщина, мощность его должна быть соответствующей. К примеру, я так говорю, утрированно, от 2 километров и выше. Чем больше его мощность, вертикальное его развитие облака, тем больше, конечно, в нем вероятности выпадения осадков.
Вместе с тем с командой специалистов авиалесоохраны сегодня полетел и первый зампред правительства Дмитрий Садовников, чтобы оценить работу установленного сооружения «Циклон», так как региональные власти сейчас рассматривают возможность пополнения воздушного парка самолетами, которые можно будет оснастить установкой «Циклон» и использовать их в тушении лесных пожаров. Посмотрим, как работает. И мы имеем задание от главы региона, что надо изучить именно вот эту работу, что в будущем, возможно, будем иметь такой борт у себя в республике на базе наших авиакомпаний, скажем, полярных авиалиний. Так что в ближайшее время на территории Центральной Якутии можно будет ожидать больших осадков, а значит сокращение числа пожаров и задымленности. Дмитрий Тымыров, Петр Шестаков, Якутск. И перейдем к эпидобстановке. По данным оперативного штаба, на 9 июля выявлено 97 новых случаев коронавирусной инфекции. Из них город Якутск – это 56 случаев, Алданский район – 9, Нерюнгринский район – 8 случаев, Жиганский – 5, Вилюйский, Верхневилюйский, Мегино-Кангаласский районы по 3 случая, Кобяйский, Хангаласский по 2, Амгинский, Булунский, Горный, Момский, Нижнеколымский и Таттинский районы по 1 случаю. За сутки лабораториями республики проведено 2566 исследований на коронавирусную инфекцию. Всего же с начала пандемии обработано 1 209 511 тестов. Большинство выявленных граждан – это лица молодого возраста, а соответственно именно лица молодого возраста сегодня представляют группу тех, которые больше всех, и по данным в том числе МВД, не соблюдают санитарно-эпидемиологические требования, которые установлены указом главы Республики Саха-Якутия. В связи с этим я хочу обратить внимание на то, что необходимо указ действующий, соответствующие требования должны соблюдаться независимо от возраста. Сегодня важно соблюдать эти требования, и важно потом, чтобы молодые, не являясь источниками, не приносили данные заболевания в свои семьи лицам более старшего поколения. Между тем, Алайховский, Жиганский, Момский и Вено-Бытантайский районы республики, выполнившие планы по вакцинации населения от COVID-19, поощрят. Так, в Вено-Бытантайском районе от планового показателя провакцинировано 93,5% взрослого населения. В Момском районе 91,51%, в Алайховском районе 88,47% и в Жиганском районе 83,9%. По поручению главы Якутии Найсена Николаева указанным районам предоставят средства на приобретение специализированной техники для нужд учреждений здравоохранения. Отмечается, что по Якутску плановые показатели по вакцинации населения на 84,56% выполнила Республиканская клиническая больница номер 3. Московская полиция возбудила первое уголовное дело о приобретении поддельного QR-кода о наличии прививки от COVID-19. По этому факту возбуждено уголовное дело по статье «Мошенничество». Отмечается, что сейчас на рассмотрении в полиции находится достаточно большое количество материалов по QR-кодам. По этой статье за покупку поддельного QR-кода грозит до 2 лет лишения свободы. Также в Москве возбудили 55 уголовных дел о подделке сертификатов от вакцинации от COVID-19 и ПЦР-тестов. К другим темам. Минприроды подготовила законопроект о внесении новых штрафов за загрязнение воздуха. Наказание может ждать тех, кто отказался предоставить сведения для проведения сводных расчетов загрязнения воздуха. Отмечается, что в случае нарушения новых правил должностных лиц будут штрафовать в размере 20 тысяч рублей, индивидуальных предпринимателей и юридических лиц 200 тысяч рублей. При повторном нарушении штраф составит до 500 тысяч. Крайний срок внесения законопроектов правительства 30 октября, после чего он будет направлен в Государственную Думу. Геологи Алроса ищут месторождение золота. На полуострове Таймыр работают сотрудники Вилюйской геолого-разведочной экспедиции и общества Алмаза Анабара. Район работ входит в так называемый Таймыро-Североземельский регион. По словам специалистов, это новая перспективная золотоносная провинция в центральном секторе Арктики России. Лицензия на право пользования недрами есть. Поисковые работы начались с 2021 года. В зимнее время геологи вели буровые работы.
Упрощена процедура обращения за льготой на проезд до мест отдыха и обратно для пенсионеров-северян и инвалидов, получающих страховую пенсию. Раньше от них требовалась путевка или курсовка с предстоящего места отдыха, будь это профилакторий, санаторий или туристическая база. Теперь для получения компенсации за проезд гражданам такой категории достаточно подать заявление в виде специального талона. Отметим, неработающий пенсионер или инвалид имеет право один раз за 2 года пользоваться бесплатным билетом к месту отдыха и обратно. Для этого региональное отделение пенсионного фонда на сегодняшний день заключило 13 государственных контрактов с авиакомпаниями. Для получения специальных проездных талонов не требуется предоставление специальных подтверждающих документов, которые подтверждают предстоящее пребывание на месте отдыха в санатории, профилактории, доме отдыха, на туристической базе. Заключено 13 государственных контрактов, и в среднем в год талоны берут свыше 3500 пенсионеров. На данный момент по новому постановлению уже принято 180 заявлений. В Ленске после ремонта открылся еще один фонтан. Он расположен около памятника «Тройка» на берегу реки. Проведена полная реконструкция фонтана. Выполнены работы по демонтажу отслоившейся и отколовшейся плитки. Борта фонтана покрыли специальным водоотталкивающим составом. Также была окрашена чаша фонтана. Произведен ремонт насоса. И, по словам подрядчиков, все работы имеют гарантию. Отмечается, что фонтан будет радовать ленчан все лето. На днях около скульптуры будут установлены еще и новые светильники. Сегодня третий день 21-й спартакиады по национальным видам спорта «Игры Манчары». И стали известны новые имена победителей. Так, в беге на 3000 метров среди женщин победу одержала Наталья Леонтьева из Сунтарского улуса. Второе место досталось Изабелле Борисовой из Усть-Алданского улуса. А бронзу завоевала представительница Мирнинского района Регина Кулагина. Решением организационного комитета «Игр Манчары» пятикратной чемпионке России Сардане Трофимовой заочно присвоили первое место на дистанции 5000 метров, но она еще не награждена золотой медалью. Ну а среди мужчин в беге на дистанцию в 5000 метров уверенную победу одержал многократный чемпион и призер игр Манчары Артур Бурцев из Усть-Алданского улуса. Вторым финишировал Дюлус Елисеев из Чурапчинского улуса. На третьем месте Роман Алексеев из Амги, который накануне также выиграл бронзовую медаль в дистанции 10 километров. Бег был тяжелый, потому что форма сейчас не такая хорошая, как 2 недели назад. Хотя и 2 недели назад было тоже такси. И поэтому я настраивался на Джилстана, чтобы побороться с ним. Попытался убежать на 2-3 километре и, в принципе, вышло. Но потом чувствую, что что-то тяжеловато. И понимаю, что если так побегу, не удержу темп. И решил чуть сбавить, и как раз вот он наоборот прибавил. Да. Удивился, что он уже приблизился к тебе? Не, мы вчера с ним разговаривали, и он говорил о том, что он в хорошей форме и готовится при удачном раскладе 15 минут разменять. Это вот как раз и вот сколько я пробежал сейчас. И поэтому, то есть, его со счетов я точно не сбрасывал. На этом пока все. Мы продолжим следить за развитием событий. Оставайтесь на нашем телеканале.